Всем привет! Сегодня у меня на ремонте Suzuki Address. И здесь нужно почистить карбюратор и настроить вариатор. Так как хозяин сказал, что вариатор ему не нравится, как работает. В общем, сейчас февраль месяц, техника грязная, помыть нет возможности. Но ототру вариатор, почищу от песка и буду разбирать. Также сниму карбюратор и посмотрю, что там с карбюратором. Также на данном скутере нужно отремонтировать вот здесь вот пластик, посмотреть, где слетело крепление, и все поставить на место. С вариатора я смыл песок, смыл грязь, теперь его можно разбирать. Но первым делом я сниму карбюратор. Карбюратор здесь не очень удобно снимать, придется повозиться. Снял я карбюратор, вот такой вот он грязный, так как скутер эксплуатируется и зимой, человек на нем ездит круглогодично, поэтому он весь в песке. Но сейчас я его помою, очищу и начну разбирать. Итак, я вымыл карбюратор и сейчас я его разберу. Но вот, скорее всего, причиной было плохой работы это то, что в карбюраторе вода. То есть вот прям видно, что там частицы воды, ну и, конечно, грязь и песок. Просто его надо продуть, почистить и собрать обратно. Карбюратор очень простой, тут ничего сложного нет. Винт регулировки холостого хода, ну и в принципе и все. Поэтому основная причина это то, что попала вода. Вот, как раз снялась иголочка. Все здесь продуть, надо бензинчиком промыть. Вот она вода. И там, соответственно, грязь. Продул все жиклеры. Все чисто, все жиклеры продуваются, все отверстия дуются. Ничего сильно не забито. Ну вот такая вот профилактика карбюратора. Сейчас я его собираю и ставлю обратно.
Самое главное, не забыть подключить карбюратор к масляной магистрали. Вот таким образом. Фильтрующий элемент прочистил, продул, промыл, пропитал пропиткой специальной. Так, снял я вариатор, сейчас я его разбираю и посмотрим, в каком состоянии ролики. Да, ролики уже тут с выработкой. Сейчас померим выработку. Вот есть явные такие стертости на роликах. Угу. Ролики под замену. Да, однозначно ролики под замену. Сейчас я взвешу их, посмотрю вес и размер. Итак, смотрим. 15 на 12. Теперь смотрим, какой вес. 4,75. 4,88. 4,82. 4,80. Ну, в общем, 4,8 грамма. Дело в том, что и сам вариатор очень выработка есть. Прям ролики прогрызли. Прям бордюрчики такие. Вот. Прям сильные бордюрчики. Вариатор этот, скорее всего, под замену. Что касается сцепления, накладки еще есть. Но сейчас я его разберу и более подробно
рассмотрю. Ну, ток-драйвер еще не в плохом состоянии. Хотя, конечно, есть люфт, но смазка присутствует. И не закусывает. И дорожка без выработки. То есть, вот выпала эта направляющая. То есть, как бы пойдет. Он еще походит. Это все я сейчас помою, смажу и соберу обратно. Ну, сцепление тут в пыли, немножко поржавело. Это все почистится. Смажется немножко направляющий, совсем чуть-чуть, чтобы смазка не вылетела. И соберу. Итак, я приобрел вариатор вот такой. Новый вариатор вместе с грузиками. Сюда уже вставил втулку. Посмотрел, как втулка. Втулка нормально, не люфтит. Сейчас я его все-таки разберу. Взвешу ролики вариатора. Ну и посмотрю, как он там вообще внутри. Что-то у меня подозрение, что ролики будут очень тяжелые. Сейчас я их взвешу. Посмотрим вес. Ну, конечно, они 10 грамм. Как бы, наверное, это очень много. Я соберу вариатор с этими роликами, с 10-граммовыми. Проверю, как он будет работать, а потом уже буду подбирать, наверное, ролики по весу под данный вариатор. Снял я вариатор, и ролики 10,2 грамма это не то, что нужно. То есть он едет все нормально, но в горку трогается тяжело и все-таки едет тяжеловато. Вот так я высверлил ролики и облегчил их на 1,2 грамма. Итак, как я облегчил ролики? Вот так беру ролик в плоскогубцы, зажимаю, а плоскогубцы зажимаю уже в тиски. И сверлом высверливаю. Сейчас я соберу и еще раз проверю, как скутер едет. Итак, скутер прогрет. Сейчас проеду, посмотрю, как будет на 9-граммовых роликах работать. Ну, трогается уже хорошо. Так. Еще раз трогание с места. Ну да, гораздо лучше. На улице -9.
все, вот скутер полностью готов, отремонтирован пластик. В общем, можно отдавать его хозяину. Все, всем пока.